Здравствуйте, друзья! В предыдущем видео было все подробно описано, что у меня тут получается. Здесь была прямо такая мокрая впадина. Все это просушил, прочистил, положил обратно лаги. Это будет черновой пол. Здесь они придут обратно этими паркетинками. Ну а здесь сверху постелю арголит, и потом уже линолеум будет. Ну, заказчик так хочет. Эконом-ремонт.